Дремлет избушка на том берегу, лошадь белеет на дальнем лугу. Криком кричу и стреляю, стреляю, а разбудить никого не могу. Хоть бы им выстрелы ветер донес, хоть бы услышал какой-нибудь пес. Спят, как убитые, долгие крики, так называется перевоз. Голос мой в залах гремел, как набат, площади тряс его мощный раскат. А дотянуться до этой избушки и разбудить ее он слабоват. Что ж ты, оратор, что ж ты, пророк? Ты растерялся, промок и продрог. Кончились пули, сорван твой голос, дождь заливает твой костерок. Но не тужи, что обидно до слез. Можно о многом подумать всерьез. Времени много. Долгие крики. Так называется перевоз.